Итак, продолжаем вторую часть нашего видео. В этом видео я вам расскажу и покажу, как снять материнскую плату с ноутбука Packard Bell, как снять систему охлаждения, как ее почистить и как заменить термопасту. Начнем с того, что нам нужно отключить все проводки, все шлейфы, которые подключены к материнской плате. Для этого мы возьмем пинцет и начнем мы, наверное, с разъемов USB. Шторки вот эти отодвигаем и отсоединяем шлейф. Шлейф отсоединили, убрали. Так, вот этот проводок, который идет на антенну Wi-Fi, мы вытаскиваем, отклеим его. Теперь мы отсоединяем коннекторы динамиков. Сейчас, в данный момент мы отключаем левый коннектор. Коннектор микрофона. Коннектор микрофона. Коннектор правого динамика. Так, эти коннекторы мы отсоединили. Дальше мы должны снять материнскую плату. Нам нужно определить, где закручены винты, которые крепят эту материнскую плату к днищу. Как правило, этих винтов немного. В ноутбуках Acer или Packard Bell их мало. Здесь я вижу их вроде как два. Один вот и второй вот. Начнем с этого. Открутили, убрали. Второй откручиваем и убираем. Далее мы должны поднять эту материнскую плату. Но перед тем, как ее поднять, мы забыли отключить шлейф матрицы. Шлейф матрицы. Самый важный шлейф, наверное, в ноутбуке в этом. Да и во всех остальных. Также по бокам у самого штекера шлейфа есть ушки. За эти ушки нужно потянуть и вытащить его из разъема. Достаем его и все. Материнская плата у нас должна быть свободна. Так и есть. Единственное, что ее сейчас держит, это коннектор питания. Вот он. Который идет с проводком и к разъему самому, куда вставляется у вас штекер зарядного устройства или блока питания. Этот коннектор отсоединяем с материнской платы. Вот он, беленький, маленький. Убираем. Днище, она нам не нужна больше. Далее. Вот наша материнская плата. Что мы будем с ней делать? С ней мы делать будем следующее. Нам нужно открутить вот эту систему охлаждения и заменить термопасту. Откручиваем. Откручивать можно в любом порядке, закручивать нужно именно по номерам. Нумерация указана здесь. Это сделано для того, чтобы термопаста, которую вы намажете, не выдавилась в какую-нибудь одну сторону, и чтобы она раздавилась равномерно там. От этого будет зависеть охлаждение. Угу. Так. Ну и что мы видим? Вот такие дела творятся. Никто ноутбук не чистил, он весь в пыли, грязный. Соединили мы трубку с радиатором. Теперь откручиваем вот эти два винта, которые держат сам кулер, которыми прикручена она к материнской плате.
Так. 3 все-таки, а не 2. Открутили. Убираем. Далее. Чтобы ничего здесь не заляпать термопастой, нам нужно ее сразу же удалить. Удалять будем туалетной бумагой. Обычная туалетная бумага. Поэтому так поплотнее сложить, чтобы самому не замазаться в этой термопасте. И начинаем удалять. Ноутбук у меня сейчас простой, офисный. Интегрированной видеокарты у него нет, только встроенная в сам чипсет. Поэтому здесь термопастой будем мазать только сам процессор и все. Почистили, убрали. Куски засохшей термопасты, вот она, тоже убираем. Но нам не нужно больше. Далее что мы делаем? Саму плату мы еще можем почистить щеткой, кисточкой какой-нибудь, всякой пыли мелкой. Ну и как бы она нам сейчас тоже не нужна больше, мы ее можем убрать. Мы ее убираем. И теперь мы займемся системой охлаждения. За время работы, а этому ноутбуку всего полгода, в нем накопилось уже столько пыли, которая мешает нормальной работе ноутбука. Из-за того, что радиатор забит пылью, ноутбук перегревается. Вообще хозяева ноутбука были плохие. Вырвали ему 2 разъема USB, 3-й разъем болтается, пылью весь загаженный. Не жалеют технику. Теперь нам нужно разобрать нам нужно этот самый кулер, который у нас сейчас в корпусе. Нам нужно его вскрыть, чтобы добраться до самой крыльчатки. Здесь у нас есть 4 винта такие, 1, 2, 3, 4. Мы их откручиваем. Открываем его и также начинаем чистить. Если нет никакой там кисточки мягкой, можете взять обычную зубную щетку, не нужно, естественно. То, что как вы почистите ноутбук, я не думаю, что вы будете зубы чистить. Так, убираем это все дело. Во многих кулерах крыльчатка съемная, но бывает такое, что она не съемная. Вот как, например, в нашем случае. Она вообще не съемная, она вот там прикреплена с обратной стороны, и ее никак не снять. Точнее, можно снять, но это столько... Это проблематично, скажем так. Берем кисточку или щетку и чистим каждое крыло от пыли, чтобы не наседала на нем пыль. Когда чистите кулер, проверяйте его
на то, чтобы он свободно крутился. Вот как вот этот, например, вот его кручу, вот он сам крутится спокойно. Если ваш кулер сразу начинает тормозить, это значит то, что его нужно смазать. Смазать можно обычным машинным маслом. Открываете, снимаете вот эту наклейку, капаете туда пару капель и обратно заклеиваете. Все. И когда он будет работать, там все это притрется и нормально будет. Масло там само распределится, как ему надо. Начинаем собирать кулер. Болтики странные не намагничиваются. Первый раз такие попались. Видите, сколько грязи? И это, поверьте, еще не самый худший случай. Бывает и хуже намного. Закрутили. Далее нам нужно нам материнскую плату намазать. Точнее, не саму материнскую плату, а намазать сам чип, вот этот вот процессор наш. Еще раз протираем его, чтобы на нем ничего не оставалось. Поверхность процессора должна быть кристально чистой, скажем так. На ней не должно быть никаких инородных предметов, ни крошек, ни пылинок, ни волосинок, ничего. Потому что все это будет влиять на теплоотдачу. Из-за какой-нибудь волосинки ваш кулер просто не будет справляться с охлаждением. Намазали термопастой его, процессор наш. Утираем руки от этой самой термопасты, потому что можно будет все заляпать тут. Так. Теперь мы берем систему охлаждения нашу. Наш кулер. Ой, не кулер, а радиатор с решеткой. И прикручиваем его на место. Сначала болты нужно наживулить. Наживуливаем также по номерам, как здесь указано. Буквально несколько оборотов делаем. И потом уже начинаем подтягивать. Нумерация здесь расположена по диагонали. Все, закрутили. Устанавливаем обратно наш кулер. Кулер у нас был установлен. Вот так вот, да. Прикручиваем его. Посоединяем шлейф, потому что без него у нас кулер работать не будет.
На этом очистка закончена. Следующим этапом будет перепайка разъемов USB. Это будет в третьей части. И в последней, четвертой части я вам покажу, как собрать этот ноутбук. Итак, продолжаем вторую часть нашего видео. В этом видео я вам расскажу и покажу, как снять материнскую плату с ноутбука Packard Bell, как снять систему охлаждения, как ее почистить и как заменить термопасту. Начнем с того, что нам нужно отключить все проводки, все шлейфы, которые подключены к материнской плате. Для этого мы возьмем пинцет и начнем мы, наверное, с разъемов USB. Шторки вот эти отодвигаем и отсоединяем шлейф. Шлейф отсоединили, убрали. Так, вот этот проводок, который идет на антенну Wi-Fi, мы вытаскиваем, отклеим его. Теперь мы отсоединяем коннекторы динамиков. Сейчас, в данный момент мы отключаем левый коннектор. Коннектор микрофона. Коннектор микрофона. Коннектор правого динамика. Так, эти коннекторы мы отсоединили. Дальше мы должны снять материнскую плату. Нам нужно определить, где закручены винты, которые крепят эту материнскую плату к днищу. Как правило, этих винтов немного. В ноутбуках Acer или Packard Bell их мало. Здесь я вижу их вроде как два. Один вот и второй вот. Начнем с этого. Открутили, убрали. Второй откручиваем и убираем. Далее мы должны поднять эту материнскую плату. Но перед тем, как ее поднять, мы забыли отключить шлейф матрицы. Шлейф матрицы. Самый важный шлейф, наверное, в ноутбуке в этом. Да и во всех остальных. Также по бокам у самого штекера шлейфа есть ушки. За эти ушки нужно потянуть и вытащить его из разъема. Достаем его и все. Материнская плата у нас должна быть свободна. Так и есть. Единственное, что ее сейчас держит, это коннектор питания. Вот он. Который идет с проводком и к разъему самому, куда вставляется у вас штекер зарядного устройства или блока питания. Этот коннектор отсоединяем с материнской платы. Вот он, беленький, маленький. Убираем. Днище, она нам не нужна больше. Далее. Вот наша материнская плата. Что мы будем с ней делать? С ней мы делать будем следующее. Нам нужно открутить вот эту систему охлаждения и заменить термопасту. Откручиваем. Откручивать можно в любом порядке, закручивать нужно именно по номерам. Нумерация указана здесь. Это сделано для того, чтобы термопаста, которую вы намажете, не выдавилась в какую-нибудь одну сторону, и чтобы она раздавилась равномерно там. От этого будет зависеть охлаждение. Угу. Так. Ну и что мы видим? Вот такие дела творятся. Никто ноутбук не чистил, он весь в пыли.
грязный. Соединили мы трубку с радиатором. Теперь откручиваем вот эти два винта, которые держат сам кулер, которыми прикручена она к материнской плате. Так. 3 все-таки, а не 2. Открутили, убираем. Далее, чтобы ничего здесь не заляпать термопастой, нам нужно ее сразу же удалить. Удалять будем туалетной бумагой. Обычная туалетная бумага. Поэтому так поплотнее ее сложить, чтобы самому не замазаться в этой термопасте. И начинаем удалять. Ноутбук у меня сейчас простой, офисный. Интегрированной видеокарты у него нет, только встроенная в сам чипсет. Поэтому здесь термопастой будем мазать только сам процессор и все.